Добрый день. Смотрим мысли, чувства, действия вашего партнера к вам, о вас. Смотреть могут как мужчины, так и женщины. Я буду называть местоимение «он», потому что большинство смотрит женщины, а вы уже смотрите под себя. Мысли, чувства, действия вашего партнера. Как всегда, давайте смотрим его настроение, потому что от этого много что зависит, да? В том числе и отношения к другим людям, к вам, ну и вообще к обстоятельствам, да, в том, как он воспринимает все вокруг, потому что от настроения иногда, особенно у некоторых, зависит многое. Настроение человека, настроение, какой сейчас, причем он находится влюблен, может мечтать о любви, о романтике, весь такой воздушный, хотя масть кубковая, конечно, это вода, но весь такой вот неприземленный, а как это выразиться, возвышенный такой, весь на всех парусах, да, прям такой мечтательный, вот можно так сказать, оторванный от жизни, да, где-то там. Мечтает о любви, вот так вот можно сказать, весь влюбленный, весь горит желанием. Весь в мечтах. Я вот здесь не стала говорить на 7-м небе от счастья. Все-таки да, карты мне подтвердили, что весь там на 7-м небе, в мечтах, в любви, весь в желании. Страсть тоже есть, но она такая относительно сдержанная, да, то есть может держать себя в руках человека, но страсть есть. Это о вас. Это о вас все. 8 кубков. А вас, если вы на расстоянии, вот так вот. И отсюда могу сказать дальше. Это расклад, скорее всего, подойдет тем, кто либо не общается, либо редко видится, вот что-то такое, либо недавно познакомились. То здесь между вами есть расстояние. Расклад дальше карты нам будут рассказывать историю о тех людях, которые мало общаются, либо не общаются. И здесь любовная любовь, можно так сказать, от партнера. И пока я не вижу, скучает он или тоскует, но я вижу, что очень хочет с вами общаться, очень хочет вам в своих чувствах признаться. И чувства, конечно, погрузился он в них очень сильно, очень глубоко. Может расклад подойти для тех пар, кто вот временно, может быть, если там один из партнеров уехал в командировку, но в общем, что-то есть, какое-то расстояние между вами, да? Вот я уже сказала, либо это какое-то временное, значит, временное расстояние, это как командировка куда-то, отъезд на какое-то время, либо это новое знакомство, когда вы еще не так часто видитесь, не часто встречаетесь, либо, может быть, только познакомились в интернете. 3 кубков вам выпадает, какой-то праздник, может быть, будете вместе праздник праздновать, либо встретитесь на праздник, вот такое может быть сближение в ближайший праздник, да, который, ну, это может быть, либо у вас есть ближайшие дни рождения, либо близится там Новый год, смотря когда вы смотрите этот расклад, да, вот ближайший важный праздник для вас обоих, вот может в этот момент он к вам с чувствами явиться. Поэтому вот смотрите дальше те, у кого вот с кем вы не так часто видитесь. Вот. Ну, вы можете проживать с партнером, но он временно может быть временно отсутствовать. Поэтому вот для этих категорий людей будет данный расклад. Итак, смотрим дальше, что еще он о вас думает. То, что по уши влюблен, мы уже поняли. Мечтает, вспоминает. Если есть общие дети, думает о них. Также, это если семейных касается, если муж там уехал, например, в длительную командировку и очень сильно вспоминает, то тут уже как раз можно сказать скучает. Скучает по семье, по детям. Если это новые отношения, если
детей в паре нет, либо это вообще новое знакомство, он все время вспоминает ваши встречи, ваше общение. То есть здесь есть тоска и вот переживание о том, что невозможно видеться чаще. Вот хочется сказать, невозможность обнять, быть рядом. Еще может присутствовать некоторая ревность. Может партнер об этом не говорить, но может думать об этом, да, то есть не подпущу никого, да, никакое расстояние мне не помешает, никого не подпущу. Вот она моя, только моя, и пусть только кто-то попробует вообще рядом дышать, стоять. Но это такие очень внутренние мысли, он их, может быть, даже никогда не озвучит. Или она, да, смотря на кого вы смотрите. То есть здесь можно сказать, ревнует, значит, любит, потому что здесь ревность, она такая не патологическая, а нормальная, да. Буду защищать свое. Вот, поэтому партнер скучает, думает об этом. Что еще думает? Давайте посмотрим. Гармония, хочет быть вместе, конечно, хочет отношений, хочет, чтобы всегда рядом. Он идеализирует вообще вашу пару, хочет, чтобы ваша пара, значит, скажем так, жили они долго и счастливо и умерли в один день. Вот все как в сказке, все вот очень идеализирует ваш союз. Хочет, чтобы все было идеально, как в сказке, да, чтобы жили они долго и счастливо и умерли в один день. То есть, чтобы эта пара была навсегда. Вот он об этом думает. Если это сложившийся союз и временное расстояние между вами, то действительно человек очень скучает и в разлуке мог заново понять вот эту вашу ценность, ощутить нехватку вас рядом с собой. Если это новое знакомство, недавний ваш союз, да, какой-то новый или, ну, или новый человек, словом, союз, который недолго существует, это идеализация вот этих отношений ваших, мечты, чтобы это вот все было так, как в сказках, как идеальную картину себе рисует, скажем так. Давайте, я не знаю, давайте чувства не буду открывать, они уже вышли, а то еще что-нибудь выйдет не то. Не будем копать эти чувства, а то наковыряем. Вот тут уже такую ревность наковыряли, да, там с каких-то там с низких слоев. Но я уже сказала, она такая в пределах разумного, поэтому не будем тут, значит, себе выискивать на свою голову неприятных каких-то неприятной информации, посмотрим его действия. Как-то расстояние это надо преодолевать, и что вообще будет, да? Что возможно сделать на расстоянии, когда оно сократится, что-то нам карта расскажет. Ну, так, расстояние, которое между вами, знаете, как здесь вот это вот сближение, например, если это семья, и вы знаете, что такого-то числа человек возвращается из командировки, из поездки, и он должен вернуться такого-то числа, и вы его ждете к этому числу, скорее всего, здесь будут задержки. Его, возможно, еще задержат, да, то есть это может быть связано с его работой. То есть ему скажут, что вот, пожалуйста, перед тобой есть долг, и ты должен его выполнить. И человеку придется, значит, последовать этим указаниям. Поэтому вот здесь пятерки кубков расстояние сложно сократить из-за, скорее всего, его обязательств. Я думаю, что это связано, скорее всего, с работой. Но в любом случае с каким-то долгом. Поэтому здесь время вашего воссоединения, оно несколько затягивается, что вас, конечно, обоих может расстроить. Но, тем не менее, конечно же, вот по карте шестерки жезлов он к вам придет, явится, и все здесь будет в порядке. Успех он здесь все равно победит. Но вот здесь такие, скажем, некоторые проволочки. Это больше подходит для тех, у кого вот супруг как раз временно отсутствует в командировке и всякое такое прочее. А для новой пары, но также тоже возможно задержки на работе, из-за которых, может быть, у него там какой-то аврал, может быть, что-то, ну, вот нет времени, но это именно дела. Вот если вы думаете, там куда-то он запропал, то действительно человек там занят делами и очень много от него требует. Давайте еще посмотрим, что здесь еще в действиях. Тройка жезлов. Ну вот он идет все равно к вам, потому что так он оставлять все это не может. Вот она нужда в вас.
не хочет больше мириться с этим положением дел, поэтому так или иначе он найдет возможность проявиться к вам, это расстояние преодолеть. Вот колесница, вот он к вам едет, своими чувствами, может быть, даже какой-то подарок вам сделает. Вот он как-то проявит себя по королю Пентаклей, это опять как-то, знаете, показать свой статус, как хорошо. Может быть, даже предложение кто-то сделает вам, если для кого-то это актуально, по карте влюбленных, он как-то вот проявит себя как ваш покровитель, как, ну, я говорю, может прям впрямую подарок вам подарить, но что-то такое сделает для вас, что вы почувствуете его поддержку, может быть, даже материальную, финансовую опору в нем почувствуете. Поэтому человек, он хочет, чтобы вы его видели хозяйственно, ну, как раз, может быть, кто-то у кого-то в командировке денег заработает, к вам приедет и скажет, а вот теперь-то мы вот можем себе позволить то-то, то-то и то-то. Ну и, конечно, воссоединение вот этих влюбленных, да, вашей пары после расстояния. Поэтому здесь давайте больше не будем портить расклад какими-то еще дополнительными вариантами. Я думаю, что здесь все прекрасно. Здесь какая-то такая идеальная пара у нас нарисовалась. Вот так. Если все-таки у кого-то была размолвка, да, по 8 кубков, то такой гармоничный расклад и такие вот энергии положительные от партнера, который вас идеализирует, говорит о том, что, конечно, он проявится, приедет к вам сам, но у него есть некоторые сложности, возможно, вот как раз связанные с работой. Дела свои порешает и к вам приедет мириться. Но по раскладу я хоть не смотрю на вас, да, вас не просматриваем здесь, но я вижу, что вы его примете, потому что вы его ждете. Карта влюбленных, она здесь вот, скажем так, безапелляционная, да, в этом плане. Поэтому здесь воссоединение влюбленных, долгожданное после какого-то расстояния. Поэтому мы все вам закроем как нельзя лучше, да. Закончился вот этот у нас расклад. Спасибо вам за просмотр. Ставьте лайки, если он вам понравился. Пишите комментарии. Делитесь раскладом, этим видео с теми, кому вы думаете, он может быть интересен, полезен, актуален. Также не забывайте подписываться на мой канал, а также на Дзен и Телеграм. Ссылки все есть в описании канала. Свои темы можете предлагать в комментариях под данным видео. Всем спасибо за просмотр. Всем до свидания.